красный, нет косичек, слезы первой любви несчастной, я смахнула с густых ресничек. Мама, посмотри, как я вырос, я все реже с тобой бываю. СМС-ки шлю девчонки, а тебе иногда забываю. Папа, посмотри, как я вырос. Мама, посмотри, как я вырос, я бываю резок и вспыльчив. Но в душе я по-прежнему и раним, и очень обидчив. Папа, посмотри, как я выросла. За плечами уже вся школа. Но к тебе за заботой и помощью я как в детстве тебя. Папа, посмотри, как я выросла. Вечерами спешу на свидание. Но по-прежнему только ты для меня самый-самый-самый. Смотри, как я вырос. Но все так же я к тебе привязан. И всем лучшим, что есть в моем сердце, тебе я, родная, обязан. Что ты плачешь, моя родная? Закусила губы упрямо. Ну, улыбнись же, ведь школа окончена. Ну, засмейся, милая мама. Стали выше, сильнее и даже мудрее. Но все так же, в любую минуту. Вашу помощь, родители, верим. Чувства ваши не мерзнут от времени, нежность ваша с годами лишь множится. Сколько бы зим не сменилось веснами, так же сердце за нас тревожится. Мы бываем порой невнимательны, непростительны, равнодушны. Независимость мы отставим и никак не хотим быть послушными. Это бравада, нет для нас никого осторожа. Мы вас любим, мы очень вас любим, и без вас ни минуты не можем. Пусть улыбка всегда вам сопутствует, пусть слеза не туманит взора. Да, мы выросли, но по-прежнему во всем вам верить готовы. Вам спасибо, поклон вам низкий, за любовь, доброту и терпение. Мы вас любим, мы вас очень любим. Прочь гоните из сердца сомнения. Час расставания приходит внезапно. Последний звонок, поставлена точка. Вырос сын! Стало взрослым!